Да. А мы нет. Слава Богу. Давай объедем. Пиздец, блядь, ебать ее в сраку. Да, Кого? машина. Давно. А вот как? Ну вот. Что там у тебя? Ох ты ебать. Да? Сейчас сиди. Чего такое? Пизду наварено. Хоть каждый день там, господи, что там, я там намешал ведро железное, накидал, на раз хватает, как раз накидать. Там, выходной можно побольше. Ну просто, чтобы вот не убираться каждый раз, потому что есть. А один вон там. Да, если у меня на регистраторе. Кто виноват? Живой? Сейчас, давай поможем еще. Он, по-моему, в той машине. Да, сейчас. Сходить с тобой, живой.
Бляха, смотри, фура, пизда! Ебать! Ушла, ебаный стыд! Охуеть! Нихуя! Даже без номеров на всего. Опа. Вот. Ни хрена он ты носитель. Придурок. Ёпта, ну что делать? Там сколько стадионов, и это большая часть, это что? Абсент видим. Вот, и там, короче, большие туёры, самые большие, 64, по-моему, или 32, если я не путаю. Это в этой, разрешено в единственной стране, это в этой. Скажу. В Чехии. Сейчас попробую. Где мы его покупали или когда, я не помню. Стоп! Блядь.
На нахуй. Блядь. Нехуй с центрального ряда поворачивать налево. Оставить видео, как думаешь? И вот сейчас он болеет. Надо за ручку подержать. Да, Иди надо подержать за ручку. подержи. Папа, вот так подержу за ручку. Слушай, ты что, офигел, что ли, моих Так а что родителей ты? удрачивать? больно сделал, что там? Ё! Ой, мать! Блядь! Ну хера себе! Какого хера? Боже мой! Там живы, Антон, живы? Капец. Ты что делаешь? Ёпарасоте, ну какого хрена они не пропустили? Они живы. Замена грузовых стекол. Выезд по Москве бесплатно. Телефон 664. аварии на Васильевском острове водителя «Жигулей» поймали очевидцы. Легковой автомобиль столкнулся с маршруткой накануне вечером. Водитель «Жигулей» пытался уехать с места ДТП, передает телеканал «Лайф-78». Телеканалу также прислали видеозапись с места происшествия. Делом займется дорожная полиция. Нехуй ехать на красный, он на красный ехал. Они хоть живы там?
9:04 в Москве. Бригада У продолжает. Орал бы песни в баре. Сделал 3 подхода. Сука, блядь, дура нахуй. Боксеры. И пусть нам с тобой по башке прилетал не раз. Серпучек такой же будет.